Привет. Привет. О чем беседуем? Как, как по еврейски это на на иврите как приветствую? Ну как бы говорят шалом, но это не совсем типа типа шалом, но это не Шалом. Да, это желают мира, когда говорят шалом, это мир переводится. Да. У mm -hmm. евреев, видишь, как приветствие такое. Вот всегда евреи всю свою историю желают друг другу мира, не здоровья, а мира. Почему-то. Воинственный народ, потому что ну, по истории да, да. евреи же воинственный народ были. Воинственный, ты думаешь? А с кем мы за последние ну, 2000 время. лет воевали евреи? Нет, я имею в виду не сейчас, а по истории. Это же приветствие не сейчас появилось. Оно 2000, 2000, 2000 лет это В аналах истории. Ну, в аналах истории евреи это были воинственные народности. Если брать аналы истории. Ч, честно сказать, не помню ничего про их воинственность. А что ты можешь рассказать о воинственности евреев? То, что они защищали себя, да. Войны, войны были, но воинственность ⁇ это же все-таки, наверное, агрессия. В агрессии евреи были мало замечены, если говорить об истории. Эпизоды, конечно, были, нельзя исключать, но они были совсем относительно других народов, то есть практически их и не было, можно даже так сказать. Чис чис чисто еврейский ответ. Нет это, еврейский, не еврейский, нет, это не еврейские, это исторические. Причем здесь еврейский ответ? Мы же про историю говорим. Я тебе по истории говорю, как было. Mm -hmm. Были еврейские восстания против захватчиков, а так, чтобы евреи захватывали какие-то территории, то это было, э, э, ну, можно сказать так, из самого масштабного – это вот когда создание израильского царства. Это можно еще с натяжкой назвать захватнической войной. Да, такое было, потому что Иерусалим Давид все-таки захватил у Уевусеев, вот он его э, взял э, в ходе боевых действий, скажем так. Но это пожалуй, это пожалуй единственное есть еще пару эпизодов в истории, а так э, все остальные войны, которые были, это были войны либо э, защита, либо освобождение от э, э, другого господства. Либо междуусобные, типа гражданские войны, такое тоже было, mm -hmm. понятно, понятно. Да. Ну, евреи такие миролюбивые, миролюбивые да, люди? Э -э евреи, да. На еврейская, на особенно ну, еврейская религия, она в принципе не предусматривает э -э -э никаких агрессивных действий. То есть иудаизм, он э отрицает любые агрессивные действия, если они не направлены на защиту. Только защита поощряется. Больше ничего. Поэтому, конечно, ну, а, какой, а так как евреи прям... следуют вообще тому, что написано в еврейском законе и в еврейских правилах, то э, по большей части, конечно, евреи миролюбивые. Назови мне какие-то. Ну, ты можешь как-то оспорить этот факт. Пожалуйста, я послушаю. Да, нет, все правильно сказал. Вот, вот, допустим, у России, у россиян совершенно иная ситуация, как раз Россия всю свою историю, начиная там от Московского княжества, царства и так далее. Именно и занималась постоянно захватническими войнами, экспансией, агрессией, и никогда не было по-другому. Вот история России как раз и построена только исключительно на экспансии и на агрессии. Больше ни на чем. Надо деваться, мне куда было. Территориально так находимся, что приходилось. А как, как вы находились так территориально, допустим, в вашей Москве, что вам надо было распространяться дальше, захватывать э, Сибирь, э, Урал, там и другие территории. Там Польшу тоже, Украину и тому подобное. Э, как вы так были расположены, что вам надо было все это захватывать? Ну, что блеймер. была польская интервенция в России, в курсе, да, что была польская интервенция? Это когда, когда это было? Ну, когда было? В каком году была польская интервенция? Так я а у тебя спрашиваю, это что ты мне про нее сказал? Минин, Минин с Пожарским, от кого освобождали? Я не знаю, Россию. ты мне рассказываешь, ты рассказывай. Я тебе могу про Израиль рассказать, про евреев, а про, ваш, про вас мне вообще не интересно. Поэтому я и не знаю. Вот расскажи ага. мне. Да, мне интересно, но ты знаешь, какие-то земли, что мы захватывали. Ну так, потому что так и есть. По факту, все территории, Кого которые там? были в Российской империи, они были этой империей захвачены. А потом впоследствии СССР, все территории, которые были в СССР, все республики, они были захвачены потом Россия, республики, которые есть сегодня в России, они удерживаются силой в этой России, и продолжается захватническая война. Начиная с 90-х годов вы ведете, регулярно Россия, ведете вот, агрессивные войны. Сколько Россия принесла, как ты говоришь, за, за, за эти захваченские территории, эти, да? сколько пользы принесла Россия? Пользы никакой не принесла, кроме, кроме, кроме крови, грязи, э, смрада. Она ничего туда не принесла. Даже наоборот, постоянно зан... она захватывала эти территории для того, чтобы ими пользоваться и выкачивать все ресурсы с этих территорий. Чем вы занимаетесь и по сей день, выкачивая ресурсы в той же Сибири, потому что сама по себе Московия и себя не представляет вообще ничего. Она ничего не производит, она ничего не создает она только потребляет. Это матка, которая жрет и ничего не делает. Кроме, кроме агрессии не создает ничего в этом мире. Пожирая все вокруг себя. Да? Ну да. Почему евреи тогда не в своей стране живут, а в других странах? Евреи живут в своей стране. У евреев уже Какой есть своя страна. Украина? Укра... Украина? Нет, Израиль называется. У евреев есть своя страна, Израиль, и евреи живут в Израиле. да. Так же, как и живут ну, они сейчас, по всему миру, как и любой другой человек. Помни, я нахожусь в Израиле, в городе Телевиз. А, да? А почему тогда вон там украинский флаг стоит? Потому что я поддерживаю Украину, у меня стоит украинский флаг, а также у меня есть израильский флаг, если ты не заметил. а Тель-Авиве. А разговариваю, что почему по-русски? Но если я начну с тобой на иврите говорить, ты же меня не поймешь. Не, ну откуда ты же, ты же знаешь русский язык? Ну да, выучил, конечно. Я знаю русский язык. Меня в детстве, э, я родился ну, не, сидя, не сидя в тель э, Нет, не сидя. Я же тебе рассказываю. Смотри, я тебе рассказываю. Я родился в городе Запорожье, в украинском городе Запорожье во времена Советского Союза. И меня, мальчика, родившегося в Украине, заставляли, как и всех других граждан Советского Союза, учить русский язык. Нам было запрещено учить свой собственный язык, несмотря на то, что впоследствии в школе можно было несколько часов изучать украинский, но разговорный, конечно же, был русский, потому что в институты поступал только на русском языке. На работу ты мог устроиться только на русском языке, в армии ты служил только на русском языке, ну и так далее. Ну, в Советском ну, Союзе, Союзе российской власти была построена же... так ситуация, что необходимо было знать русский язык. И языки других народов ну, там Нет, а что тут естественно? Ну это же, блин, это, это же, это же это российская же? страна, конечно. А какой здесь еще кто? язык должен быть? Нет, кто российская, кто российская страна? Кто российская страна? Ну, Советский Союз. Советский Союз, российская страна. Каким боком она была российская страна? Ну, они, После революции, когда Российская империя распалась, большевики захватили все республики силой захватили. И присоединили, создав Советский Союз. Но Советский Союз это никакая не российская страна. То, что они силой удерживали эти республики. Ну, в смысле захватили? А, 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 когда в российская, смысле? а когда Российская империя была? А когда российская тоже империя захватили, была, да. Тоже захватывали республики? территории. Я же тебе уже рассказывал. Тоже захватывали соседние территории, да. Все да. правильно. Присоединяя их к своей Ну, явно, войск. Ну, явно не явно не Украина. Явно не Украина. Явно именно явно Украина, Украина, конечно, была захвачена, неоднократно ну, велись войны да, захватнические нет. против Украины. В том числе и после революции. Не, ну смотри, возьмем, возьмем Грузию, да. У нас Грузию, что кто захватил Грузию? Подожди, а в 2008 грузинский. Году царь, не грузинский, на, грузинский. На Гру... В каком году? В 2008. Нет, мы сейчас говорим про Российскую империю. В каком, а, как, империю. В каком году? В 6 веке? В 6 веке грузинский царь попросил, да, э, чтобы Грузию включили в состав. Можно переписку состав. посмотреть этого? Российской империи. Э, э, можно где-то посмотреть, где он попросил? Это можно где-то увидеть? Про 6 век ты мне рассказываешь. Какой 6 век, э, когда тогда России даже близко не было? Какой 6 век? Шест... В 16 веке, да, пошел. В веке, 16. тоже не было России, даже близко еще. Какой 16 век была ну, как Россия? Это не, как, как, это не было? Ну, так как же, как было, было, только не было, была. понимаешь, только наоборот. Не как, было в 16 не, веке как, России. Ну, как не было? Ну, так не было. Какая Россия <laughs> была в 16 а веке? А кто был в 16 веке? А что, а что было в 16 в каком, веке? В каком веке появилась Россия, чувак? В каком веке Россия появилась? Не, ну это сейчас давай, не, давай, сейчас вот до слов не будем докопаться. ты же понимаешь, про что я говорю. Нет, не понимаю, ты мне Причем, сказал там, 16 Россия... век. 16 век... Российское княжество. Российское княжество. Не было, Российская... Российская не было империя, никакого там, российского... Как гняжества. ты не назови, но это, но это, но это Россия была, она, Советский Союз. Это все, как оно было в России, так оно. Да, режим у меня... Советский Союз был Россией, да. Да, режимы менялись, все менялось, а долбоебы как были на этой территории, так и остались. Правильно. Слушай, ты конечно, вообще конечно. ничего не знаешь, вообще ничего не знаешь. У тебя даже у тебя Россия и Советский ебут, Союз одной и то же. Ебут всех у тебя и всем, каша. Да. У тебя каша. Но если в башке, это долбоебы, то У тебя в башке это, да. мусор. У тебя в башке мусор. Ты ничего не знаешь, не понимаешь. Но сидишь с умным видом. И пытаешься, мало того, что ты половину диалога жрала, чавкала, тут сидела. И, и ты еще пытаешься тут что-то умничать и учить меня тут рассказывать про Советский Союз России. Ну ты, ты сам вообще. Слушай, не, ну ты сам-то понятно, ты же даже не понимаешь этого. Это же понятно, что ты даже не понимаешь своей никчемности. Это. Э... А почему евреев во всем мире не любят, знаешь? Вот, почему вот, евреев Это, во всем это мире но в каком во всем мире не любят? Где во всем мире не любят? Я этого не видел. Где во всем мире не любят? Определенные слои населения не любят евреев. Определенные слои населения. Но это не означает, почему почему не, потому что вот такие как, вопроса, как ты, почему? вот такие как ты, вот такие как ты, они в принципе никого не mm. любят. Они в принципе даже они не любят себя и не любят всех остальных, потому что они ущербные. И если они видят кого-то, кто хоть чуть-чуть Выше их, лучше их, лучше живет, умнее, успешнее uh -huh. э, или еще что-то в этом роде. Uh -huh. Вот они начинают их uh -huh. ненавидеть, потому что они сами никчемные, uh -huh. не способные ни на что, вот как ты. Uh -huh. И поэтому, Слушай, ну, пока что поэтому ненависть, они ненавидят ненависть, ненависть, всех, и кто хоть чуть-чуть Пока лучшие, что нет, ненависть успешно. и нелюбовь со, с твоей стороны пока проявляется, Ненависть и нелюбовь. Uh, у меня пока есть ненависть, Я... да, у меня есть ненависть. У меня есть ненависть к невежеству, глупости и тупости. У меня ненависть к этому. У меня ненависть не к определенным людям, не к определенным там каким-то э, нациям или еще чему-то. А вот именно к качествам, э, те, те, вот те, которые я сейчас перечислил, и все подобные им, у меня ненависть к этим качествам. Потому что эти качества из-за из того, что вы не замечаете даже, что они у вас есть, вы уничтожаете других людей. Вы считаете нужным диктовать вот это, вот это свое, э, вот этот свой мусор тащить в, в, в весь мир, потому что вы не хотите жить как, э, э, вы не хотите жить лучше, вы хотите, чтобы другие жили хуже. Не вы подстраиваетесь под лучшее, а вы хотите всех подстроить под свое худшее. Вот это я ненавижу, да, вот это я ненавижу. Не ненавижу, кого... это под... немножко подожди, подожди, подожди. Образно, скажем так. Под... Подожди, кто, кто кого под кого там хочет заставить жить? Вот вообще скажи. Вы россияне? Кто под кого Россия хочет В данном случае государство Россия хочет заставить жить. Россия? Да, Россия, государство, да. Или, блин, жиды, которые в Америке, блядь, засели, нахуй. И О, ну, вот видишь, вот, вот смотри, вот ты мне сейчас только что говорил про мою ненависть, и тут же начинаешь э, а -а -а. нацистскую э, шнягу, вот эту антисемитскую нацистскую и так далее. Ты же абсолютный э, нацист, антисемит Да, вообще, ты, в принципе, как я уже сказал, вы ненавидите всех. Это не относится к каким-то э, определенным да. людям или нациям. Вы просто, в принципе, всех mm -hmm. ненавидите. В первую очередь, себя и, mm -hmm. как следствие, всех остальных вокруг. Начните с Слушай, себя, но, мы, но вы уже не начнете. В, уже в, отличие, в отличие от Соединенных Штатов, да, мы захватываем президентов бля, других стран. Каких президентов? Они захватили главу, они не захватили, а арестовали главу наркокарты. Нет, смотри, ты путаешь опять же, ты путаешь теплое с круглым. Они арестовали главу наркокартеля. Он был нелегитимный не, не президент, который узурпировал власть, захватил ее. Кстати говоря, как и ваш тоже президент. Вот он был глава наркокартеля. Проверь, да, он глава наркокартеля, с которым, кстати говоря, ваша власть тоже сотрудничает и, и э, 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 является дилером его на на наркоты. Они же вам возили наркоту от него в своих правительственных самолетах, между прочим. Э -э, вот эти правительственные ваши самолеты дипломатические регулярно таскали оттуда, чтобы вот таких вот, как ты, обдалбывать, э, да, ну твоих детей, обдалбывать, чтобы они сильно не соображали, да, что происходит. <клышь> это, это вот барыги, вот ваша власть, это барыги были того чувака, которого арестовала сша да. А вот как тебя зовут? А это тебе зачем? Ну вроде общаемся, как обращаться? Да, вроде вот именно, что вроде общаемся. Все, давай, ты продолжаешь, Чавка, mm -hmm. что с тобой? Иди нахер. Mm -hmm. Вроде общаемся. Вот именно что вроде. Вроде общаемся, вроде ты живешь, вроде ты вообще непонятно что.